Самый Артекс и Метель. Да-да, Метель. Так, у нас... О, вот это... Такой маньяк будет у нас. Угу. Начать игру и за Юджина. Да-да. Это в бета-тестировании давно, но с Метеля не было примерно полгода. Да. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. Какие обстоятельства? На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Это не дождь, это снег. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. Но вы лохи, В получается. доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня. Но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать. Тут жена, у тебя 5 детей. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал Ну, избивать, получается, всего ты человек. пока я не потерял сознание. Вырвался легко. Очнулся я утром в старом сарае. Ну, сочувствую. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Жиза каждый день такое. Да, Метель возвращается в мой канал. О, отмычка. Последний раз она была дофига времени назад. Так, что тут? Есть новенького? Собака. Дверь, ты чё меня Ты меня не уважаешь? Не уважаешь меня? Так. Ой, я теперь нет за рекламу типа читаков для таких чисел, как я. Капкан. Родил мужик. Бобик, заткнись. Бобик, ну... Нужно вернуться обратно. Да я знаю, ну такой. Бобик, ну ты тварь. Бобик, ну ты тварь, конечно. Цыц. А чё я? Я не чумел. Ключ. Я ключ, да. Правильно, мужик. Близкий. Он так повод в маске. Я сейчас подумал, я думал, типа капюшон будет. А он оболтус какой-то. А? Так, погоди-ка. Но что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Ну, вроде все на месте, да. Уже выучили мы все его фразочки. За столько времени можно было позабыть. Ага, ключ для открытия ключа. А ты типа это не видел, да? Наконец-то, конечно. Ну, капец, конечно, болтус. Мне кажется, это... Ну, нет, тут пароль нужен. А это что, не ключ? А для чего ключ тогда? Для чего ключ? Для этого понял ключ. А я вроде знаю, что баг есть, типа он может дверь открыть, потом он ее не закроет, и типа она больше не будет орать. Это вроде... Ну да. Надо здесь лампочку вот эту. Значит не кидается. Ну, деревяшки не кидаются, мужик, понимаешь? Фиговые ты деревяшки. Так, погоди. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Вроде все на месте. Угу. Так, но нет вопроса. Как нам открыть эту фигню?
Метла. О. Хм. Заперто на ключ. Может тут что есть? Нет, тут только ключ был. И получается, только в ту дверь нам можно идти. Давайте сейчас попробуем пароль ввести. Не работает. Это может. Не работает. Подсказка. Таймер. Я нечаянно нажал на подсказку. А может нет. Может что еще есть? Да дверь закройся. Ну, у нас теперь ножик есть, можно маньяка зарезать. Ну, я знаю, что он для того изоленты надо, но можно и маньяка зарезать. Он сейчас заметит, что ножа нету. Так, погоди-ка, что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Где ножик? А. Все, да, сработало, теперь она вроде не будет открываться. Точнее, орать не будет. И чё там? Ключ, ручка. Хихи-ха-ха. Чё тут есть? В шкафах ничего. В этом тоже. Ножик я взял. Тут там темно. О. Я знаю для чего. Я там лампочку пробовал достать, и тут стулом лампочку. Всё. А для чего она? Как взять? А там чердак есть. В домике. Так, ставим стул на место. Надо вкрутить лампочку, только куда? Угу. Так. Это кассетный плеер. Ага. Ага, ничего. Ничего. Ой. Так. Легендарно. О. Как еще бесит этот мальчишка. Ломает все игрушки и раскидывает их по всему двору. А теперь добрался до моих кассет. Вот гад, надо спрятать кассеты на полке повыше, чтобы не... О, я знаю. Я знаю, что. Стулом надо, стулом. Я знаю, мне кажется, куда это. Вон туда, да? Да, тут крестик тоже. Так, аккуратно. Опа, кассета. Давайте сразу еще и вот эту отвинтим. Пойдем послушаем кассету. Интересно, пройдем ли мы сейчас всю игру за один видос? Потому что обычно там видосов 2. Ой, ну, свет надо включить точно.
второй часть... Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то сверхъестественными существами, но просто какие-нибудь сумасшедшие психи. И сюжет игры строится так, что ты играешь за кучу различных жертв этой семьи, и через призму каждого ты узнаешь потихоньку историю этой семьи. И вот каждый раз это вот такие вот страшные штучки, заморочки. И, допустим, вот так можно было бы сделать, что чем больше, чем Гуся заходи. Извиняюсь, только что момент был, кофе крабалась в дверь, и надо было открыть. большему количеству людей ты помог сбежать, тем больше сюжета ты узнаешь. То есть, допустим, всеми людьми ты сдох, и ты ничего не узнал про эту семью, заново начинаешь играть. И вот у каждого человека, каждая жертва находится в какой-то новой комнате, и пытаешься как-то сбежать. А Юджин вроде проходил эту игру, я не знаю, напишите в комментариях. Я вдохновился прям. Авторы тоже вдохновились, походу. Так, ну теперь у нас есть ключ от той двери. Можно ее наконец-то открыть. Так, вроде этот ящик был открыт. Наконец-то открываем эту дверь. Включаем свет. Капкан. Опасный тип, опасный. Холодос. Колбаса. Ой, вкусно. Хорошие пельмени, это очень что-то есть. В говне покопаемся, ничего. Что тут? Какая-то кнопка. Что тут? Тут? Закрыто. Проволока. Надо проволоку как-то перерезать. Надо перерезать проволоку. Ну чем? Отмычкой? Нет. Так. Так, я понял. Я воспользовался подсказкой. Порчусь интерес к игре, да, как бы. Люблю такое делать. Люблю портить игры. Так, 4, 8, 6. А почему не 2, 2, 8, как я делаю? 4, 8, 6. 4, 8, 6. Смазка. Зачем смазка? Зачем нам... Нет, не для того, для чего вы подумали, маленький извращен. А вот для этого. Кусачки. Надо свет выключить. А зачем просто швабра нужна? Вино. Так, так. Ой, для чего метла? Минус винишко. Быстрее, похер на дверь, похер на дверь, похер на дверь. Все. Он сейчас меня газом опять еврейский корень. Нет. Опять так, минский. На дверь что закрыть? Мужик, ветер. Просто ветер. Ну там сосал, а дверь открыта. Да, дверь открыта, да. Дверь открыта. А дверь открыта. Тут сосал, да. Это ветер. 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 Все это ветер. Все это ветер. Мужик, не надо. Не надо, дядя. Не надо, дядя. Ой. Мужик, я сквозь текстуру провалился, мужик. Мужик. Я вижу что-то. Я умер. Так, значит, первый маньяк любил увлекаться БДСМом и бил нас током. Второй травил нас газом. Просто он немцем был. А этот нас избивает.
Деревянная рукоятка, логично для топора. Топор. А для чего топор? Собаку зарубить? Нашу веру? Или что-то наверху есть? Ну, потому что я все облазил, только наверху осталось. Тут надо на шифте. А ваза светится, по-моему. Магнит. Все, вроде все. А топор не исчез, значит, он еще для чего-то нужен будет. Ну для чего? Для чего еще может быть нужен топор? Может, ну ничего не... Там дверь. Дверь вот в эту комнату. Ты куда пошел? Кто сожрал мою колбасу? Ой. Не надо было ее есть. Это не я. Это собака. Да у тебя собака. Я тебя сейчас топором. Топором. Бей его топором. Да ты куда не... Чего не бьешь? Опять текстурки. Нет. Это смертельно, да? Я умер или еще живой? И что там хоть после второй травки... О, живой. Там после второй травки газом просто подыхал. Ну или электричество подобили, когда как. Их. Ну типа, как дверь выбивает, ты не услышал. Лай услышал. Так, вроде ничего не спалился. Колбасу давно съел, типа. А дверь или бетон спалит, да? Не ходи только в ту комнату, не ходи туда, не надо. Вот постой тут и поговори. Так. А? Откуда идешь? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Для чего магнит? А, колодец. В колодец магнит закинуть и вытащить его. Аккуратно, тут могут быть. Бочка с водой. 4, 8, 6. А вот ящичек. Ручка ящика. Вот этого ящика. Так. Сидел у берега один рыбак. Он взял поклевки целый час. И вдруг стянулись тучи в небе. Погас огонь костра из-за дождя. Исчезли звезды, остался место. И грустный взгляд у рыбака. Так. Грустный взгляд. Был костер. Был костер и звезды. Но вдруг пошел дождь. Погас костер у рыбака. Остался грустный взгляд. Пропали звезды. О, да, реально штопор. А для чего штопор? Так. На всякий случай надо выключить свет и закрыть дверь. Для чего штопор?
А, надо воду всю слить. И ручка, вот, наконец-то. Подсказки спасибо. Опять порчу весь интерес к игре. Ну просто это очень долго по-другому проходить. Нужно сейчас магнит. Он что-то поднимет. И мы будем в шоколаде. Ключ. А для чего ключ? Опять подсказки, подсказки моя все. Ой, как я проходить сложные игры буду. О, шляпа — это отсылка на еще одного маньяка. Мне кажется, я знаю, что надо. Я знаю, что тут спрятаться можно, а тут я знаю, что веревку можно привязать. Сейчас. Запереть вот здесь, да. Так. Моя нога! Что за шум? Так. Нужно спрятаться, запереть его и потом сбежать. Да. Надеюсь, все правильно. Очень стрессово, стресс. А ну заткнись! Ща. Надо запереть его, когда он Да. Ты гад! Решил поиграть в прятки! Попался! Нет! Вы... надо бы... Эта серия подходит к концу. В следующей части ждите, что мы пройдем. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи, всем пока-пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, до встречи. Всем пока-пока.